Рождественская песенка должна была прозвучать сейчас, такая рождественская колыбельная. И написана эта песенка была для спектакля, студенческого спектакля по пьесе оригинальной «Колыбельная для Коли». Главный герой этой пьесы – молодой человек, мальчик. Мальчик Коля, который очень ждет Рождества и верит в то, что это чудесная ночь, которая полна чудес и что-то меняет в этом мире. И он очень ждет этой ночи, ждет, ждет и засыпает. Он засыпает и во сне видит какие-то невероятные вещи, с ним происходят события, очень яркие переживания. И, в общем-то, вся пьеса происходит там во сне. А потом он просыпается. Он просыпается и понимает, что это был сон. И все, что с ним произошло во сне, и если это сон, значит, это все не по-настоящему. Это всего не было. Но как этого не было, если человек, если этот мальчик все переживал, он чувствовал, то, что с ним произошло, самое важное событие, может быть, вообще в его жизни. И вот в этот момент очень непростой звучит песенка для главного героя, колыбельная для Коли. Над городом ветер в четыре октавы, а в комнате тишь и большая разлука. И маятник движется слева направо, да так и уходит без звона, без звука. А следом уходят названия, приметы и тени предметов, и сами предметы. И в пыль обращается память, и память о пыли ползет в законную запись. Мы все, кто остался, мы время встречаем вечерним черешневым медленным чаем, а ты, погруженный в глубокое детство, балбес переросток в опасном соседстве, как рай не растешь с неуютной вселенной, ты спишь, и неплотный мирок мельпомены сочится сквозь стены и фотобой, и с ним возвращается май. С боем 12-градным ты спишь в это время, а время пришло. Разговоры в гостиной, цветные цукаты, ты спишь, а с пластинки поют музыканты. Из города Бремен ты спишь, возвращаются вещи. Откуда, кто знает, к тому же не те, а те, где ты спишь. Ходит маятник вправо и влево, и в такт ему бьется на кухне посуда. Когда ты проснешься, на улице минус один, плюс зато 38, под мышкой какой-нибудь очень талантливый вирус работал всю ночь, и на утро мальчишка простужен. Когда ты проснешься, устало сотрешь с подоконника лужицу талой воды, то, возможно, припомнишь всю небыль о том Рождестве, в котором